Всем здравствуйте, дорогие мои друзья! Я рада каждого приветствовать на своем канале. Давайте с вами сделаем сегодня гадание на нашем песке на такой вопрос. Стучит, гремит, что на пороге стоит? Не забывайте о том, что вся информация общая. Это гадание онлайн. Ловите свои моменты, то, что касается конкретно вас. Итак, если вы готовы, давайте начинать смотреть. Подумайте о себе, а мы тогда начинаем. Стучит, гремит, что на пороге стоит. Так. Во-первых, смотрите, здесь я вижу, вы кого-то с нетерпением либо ждали, либо сейчас ожидаете, эта встреча состоится. Прям увидела ваш образ, как вы кого-то очень сильно обнимаете. Очень похож образ мужчины, вот честно. У меня такое впечатление, что здесь прям вы кого-то давно не видели, либо с нетерпением кого-то ждали, выжидали. Но здесь какой-то, может быть, парень, либо мужчина. Образ, то есть мужской. Так, также смотрите, здесь у вас что стучит, как идет с одной стороны человек, с другой стороны человек. И вы в центре с мужчиной. Может быть, здесь какое-то празднование будет, либо встреча с людьми, с которыми вы будете что-то отмечать, праздновать. Может быть, у вас будет какой-то праздник. Может быть, праздник будет у ваших родных и близких, да, может быть, друзей. То есть здесь я вижу, как немного людей, да, но идет как счастье, радостная какая-то встреча, все собираются. И идет как, знаете, минуточку, идет как вы в центре внимания. Но здесь, опять же, сегодня мы делали гадание на воске, у меня обрисовалась там буква «Н». «Н» чаще всего это у нас как помолвка, замужество, да. Вот, поэтому здесь тоже это как намек, да, тоже буква «Н». Она указывает, может быть, на помолвку, либо то, что вы получите предложение руки и сердца, да. А здесь это могут быть просто как свидетели, например. Потому что уж очень на это похоже, дорогие мои друзья. Для тех, у кого нет никаких любовных отношений, здесь это можно прочитать по-другому. То, что вас судьба готовит действительно как к некой помолвке, к каким-то стабильным, серьезным отношениям с человеком, который появится, в ближайшем будущем. То есть это может быть как от 2 до 3 месяцев. Вот так вот. Так как мы срока не загадывали, но на вопрос стучит, гремит, что на пороге стоит, это какие-то самые ближайшие события. Конечно, другой момент может проиграться, может быть, вы будете на чьей-то свадьбе присутствовать, да, как в качестве гостя, например, и там вы можете уже с кем-то познакомиться, может быть, вас познакомят с каким-то мужчиной, и у вас таким образом завяжется как некое знакомство, что может привести действительно к каким-то отношениям. Отлично. Так, следующий момент, что гремит. А вот здесь уже очень интересно. Здесь идет как некая прочность, тут как некая башня идет, прочность в отношениях. Прочность, может быть, на работе, стабильность, какая-то конкретика здесь идет. Либо вы можете получить какие-то известия, ответы, новости, либо у вас будет с кем-то встреча, с каким-то человеком, который вам принесет очень хорошие известия. Может быть, какие-то вам документы передаст. Да? Но это как вопрос какой-то рабочий идет. Какие-то приятности для вас. То, что вы заслужили. Да? То есть вы будете после каких-то известий очень уверены. Угу. Так. Также смотрите, здесь как-то очень быстро к вам объявится человек, с которым вы будете вместе работать над какими-то новыми начинаниями. Здесь как будто бы вы будете с кем-то выращивать что-то. Может быть, вы откроете какое-то собственное дело с кем-то. То есть здесь идет как некая работа вдвоем над тем, чтобы вырастить и сделать что-то максимально большое, создать, что приносило бы, может быть, доход, да, то здесь я вижу, что вы будете прям загоритесь с кем-то, над чем-то работать. У кого-то там может наоборот проиграться, если меня смотрят одинокие люди, то есть у вас, если нет отношений любовных, да, это может говорить о том, что к вам гремит, опять же, человек, с которым у вас начнутся очень даже серьезные отношения. Потому что здесь у нас такой как росток, да, и он как будто бы растет, он уже вот такой большой, да. То
Такое чувство, что у вас могут действительно завязаться с кем-то очень прочные отношения, в ком вы будете уверены. Угу, тут у меня вот такой момент на пороге стоит. Смотрите, у вас на пороге стоит какой-то разговор, в котором необходима ясность. Необходимо что-то прояснить, расставить все по полочкам. Такое чувство, что по недавнему прошлому вас могли немножко, знаете, как оповестить скорее какой-то информацией, но какой-то сомнительной информацией. Либо в этой информации вы не совсем получили какие-то ответы, может быть, не знаю, ответы, либо что-то здесь могло быть, как сообщение, уведомление, либо как в каком-то разговоре вы могли получить не совсем какую-то четкую информацию. Поэтому здесь у вас на пороге вот это сейчас прояснится. Придется вернуться к этому разговору с кем-то, да, и наконец-таки прояснить. Все расставить по местам. Так, смотрим дальше. Какой-то полет, в прямом смысле вас ожидает какой-то полет в ближайшем будущем. Полет, перелет, может быть, с одной страны в другую страну. Либо это будет как переезд, которого вы очень сильно хотите, которого вы ждете, может быть, к которому вы стремитесь. У кого-то здесь прямо ожидается как свадебное путешествие. Свадебное путешествие. Причем все пройдет как-то на ура. Очень хорошо. У кого-то идет в каком-то необычном месте. Здесь такие у меня, знаете, как прорисовались розовые такие. Фламинго, вот они. Да, здесь как фламинго у меня такие прорисовались. Может быть, действительно вас ожидает поездка, переезд, может быть, отдых, путешествие, где вот именно фламинго вот есть, да. То есть, может быть, вы будете любоваться на красивых птиц. Так, дальше. Дом, встреча. Как будто бы, знаете, вас ожидает встреча с родственниками, либо вы к ним поедете, либо они к вам приедут. Но здесь как будто бы это будет как неким важным событием для вас. Может быть, знаете, как новоселье какое-то будет, приобретение, может быть, недвижимости, переезд с одного места на другое, ваш, либо ваших родных, близких, именно тех людей касается, кто с вами проживал вместе, либо проживает. Может быть, это опять же вы, да, будете переезжать куда-то. Так, супер, супер, мне все нравится. Хочу взять, кстати, карты Ленорман. Очень они нам хорошо покажут, что стучит и что гремит, что на пороге стоит. Давайте посмотрим. Возьмем 3 карты. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Ох, будет покончено с какими-то сплетнями. Эти сплетни идут от тех людей, кто часто находится в вашем доме. То есть, опять же, да, прояснится какой-то разговор, с которым вы покончите. Так, будет покончено с какими-то болезнями, с какими-то негативными воздействиями, которые есть, возможно, у вас сейчас. Это негативное воздействие как будто бы вам посылает близкое ваше окружение. Так вот здесь я вижу, будет с этим покончено. Либо вы вообще прекратите с кем-то общаться, либо здесь вы куда-то переместитесь сами, да, куда-то уедете, за счет чего ваше общение закончится. Как будто бы, знаете, очень быстро прояснится ситуация, в которой вас пытаются либо как уничтожить в прямом смысле, да, либо скоро прояснится именно кто это все делает, либо здесь придется вернуться к разговору очень негативному, да, с человеком, кто в отношении вас очень неискренний. В любом случае здесь, да, крест. Крест говорит о том, что здесь будет покончено с каким-то негативом, с какими-то негативными сплетнями, негативными воздействиями. Возможно, здесь будет чистка. Вы займетесь чисткой себя, вашего окружения, вашего дома. Кстати, займитесь этим, точно не помешает. Потому что здесь я вижу, вы можете испытывать какие-то сложности, какую-то тяжесть от тех, с кем вам приходится общаться. А это люди, именно те, которые вхожи в ваш дом.
Вот так вот, дорогие мои. В любом случае здесь придет конец этому. И очень-очень скоро. Возможно, сейчас я вам скажу. Почему-то мне идет, знаете, как будто бы у кого-то до месяца все это разрулится, все вот закончится, завершится, как в течение одного месяца у вас все как очистится, ваше пространство. Вы почувствуете легкость, что вам лучше стало, да? Либо то, что вы от кого-то избавились. Здесь идет как окончание, вот окончание с чем-то плохим, что вам мешает на данный момент. По-моему, прекрасно. Самое главное, что вы разберетесь. Самое главное, что эти люди больше не будут присутствовать в вашей жизни. И поэтому здесь я вижу однозначно какие-то перемены будут в лучшую сторону. Вы не будете возвращаться к плохому, к прошлому. Вы пойдете только вперед, не подпуская вот этих людей именно в ваш круг общения. Да будет так. Пусть только самое хорошее случается в вашей жизни. Всем пока-пока.